Господь царь, но Он желает вас царствовать. И Он будет царствовать только через нас, друзья. Он царствует через нас только. Бытие 2 глава 4 стиха по 15 стихи. Вот происхождение неба и земли, при сотворении их, в то время, когда Господь Бог создал землю и небо, и всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле, и всякую полевую траву, которая еще не росла, ибо Господь Бог не послал дождя на землю, и не было человека для возделывания земли. Но пар поднимался с земли и орошал все лица земли. И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лице его дыхание жизни, и стал человек душой живой, и насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. И произрастал Господь Бог из земли всякое дерево, приятное на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла. Из Едема выходила река орошения из рая, и потом разделялась на 4 реки. Имя одной Фисон, одна обтекая всю землю Авила, тук де золота. И золото той земли хорошее, золото той земли хорошее, там далах и камень оникс. Имя второй реки Гихон, она обтекает всю землю Куш. Имя третьей реки Идекейл, она протекает перед Ассирией. Четвертая река Евфрата. И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. Божье Слово мудростью царей царствует, как мудростью победить свой мир. Что я имею в виду под своим миром? Твоя территория, ту землю, которую Господь тебе доверяет. Мы перешли на изначальный план Божье видение о человеке, когда Он его создал. Бог создал человека Адама. Теперь представьте себе, пожалуйста, что нас Бог также через Иисуса, благодаря жертву Его и благодаря искуплению, переместил нас обратно куда? В Эдем. Бог переместил нас в Эдем. Так что давайте посмотрим, как наша жизнь Бог хотел бы, чтобы видеть нашу жизнь. После того, как мы перенесены в Эдем верою. Какая должна быть наша жизнь? Как Божий план на нас выглядит? Как Бог смотрит на этот мир и на нас, как возрожденного человека на земле? Как Бог смотрит на землю и на нас, как на возрожденные сейчас, и как Он, чтобы мы видели землю и себя, как Божьи представители здесь на земле. Вот происхождение неба и земли. При сотворении их, 2 глава 4 стиха. В то время, когда Господь Бог создал землю и небо, в то же самое время Бог нас также воссоздал заново. И представляем, что земля для нас тоже новая, потому что после возрождения все новое. Написано 2 Коринфянам 5 глава 17 стих. Теперь все старое прошло, и теперь все новое. Все новое. Новая земля, новый я, новая у меня жизнь, новая реальность, новый взгляд на жизнь. У меня совсем другой взгляд на жизнь. И буду поступить и смотреть на мир, как на что-то новое. Я начинаю свою жизнь по-новому. Новыми порядками, новыми законами, новыми требованиями и новые задачи, новые цели, новые успехи у меня будут. Вы хотите смотреть на мир вот таким образом, по-новому или нет? Вы желаете смотреть на мир вот так, по-новому или нет? И всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле. Отметьте себе,
Эту фразу. Обратите внимание. Вот земля, какая она была. И всякий полевой кустарник, Бог описывает кустарник полевой. И говорит, что, между прочим, чтобы вы знали, я описывал вам землю, какая она выглядит. И землю, кустарник, но ее еще не было. Но Бог уже описывает его нам. И всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле. Он уже есть. Бог рассказывает его нам и говорит, его еще не было. Наша жизнь подобна на это. Есть место царствования для тебя, земля, территория, где Бог уже определил давно. И Он дает тебе бремя об этом направлении работы. Он подсказывает тебе разными способами, Духом Святым, свидетельством внутренним, через тяжести, через разные ощущения, через ощущения, чтобы знать, вот твое призвание, вот твоя территория. Но все это уже для Бога есть. Все это реальность для Бога. И твое царствование там, кустарник этот, это не росток, нет. Это не семья, нет. Это не листья маленькие, нет. Для Бога это уже кустарник. Это уже кустарник. Это уже дерево. Это уже совершенный вид. Хотя его еще нет. Но для Бога это уже кустарник. То же самое ваша жизнь. Бог видит и приготовил в духовном мире совершенство вашего призвания. И Он знает, какую славу Он хочет увенчать вас. И Он хочет вас видеть. То, что мы с вами сейчас делаем, то, что мы сейчас живем, это жизнь, которая должна быть водимым Духом Святым, чтобы исполнить ту программу, которая уже совершился в духовном мире. Мудростью устрояет дом. Пришли 24, 3 стих. Мудростью устрояется дом. И разумом утверждается. Как это мудростью устрояется дом? Значит, дом строится мудростью. Это мудрость строит здание. Как эта мудрость строит здание? Очень просто. И, конечно, вы знаете, что Притчи, 3 глава, давайте посмотрим, это тоже 19 стих. Господь премудростью основал землю. Это подтверждается или нет? Господь премудростью основал землю. Небеса утвердил разумом. Мудростью устрояется дом. Мудростью Господь утвердил землю. Основал землю. Мудростью. Мудростью устрояется дом. Что такое мудрость? Возьмите кустарник. Бытие 2 глава. Кустарник полевой, которого еще не было. Его еще не было, но уже кустарник. Мудростью устрояется. Теперь что такое мудрость устрояет? Когда мудрость устрояет, это способность невидимая еще, не существующая еще, способность увидеть план, образ, рисунки, картина, представить себе то, что еще нет, но уже знать, видеть. Вот это то, что является мудростью. На практике Бытие 2:5. И всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле. Кустарник еще не было на земле. Но Бог уже описывает его нам. Что это такое? Как мы это называем? Бог этим самым мудростью уже видит кустарник. Мудростью для Бога это кустарник, которого еще не было. Еще его нет. Уже устроен. Уже создан. Уже положен. Уже растет. Видно. Мудростью устрояется дом. Мудростью устрояется дом. Бог, еще его нету, но я уже вам рисую. Полевой кустарник, который я уже вижу, я вам рассказываю. Его еще не было, но уже есть.
Итак, что такое мудрость устрояет? Притчи 24:3. Мудростью устрояется дом. Любой дом, который мы будем строить. Дом – это прообраз чего-нибудь, что угодно. Допустим, жизнь – это значит, жизнь также, если жизнь ваша, личность. Мы хотим, вы хотите устроить вашу жизнь. Все, что устрояется, все, что нужно строить, все, что строится вообще, должна строиться мудростью. Мудростью устрояется дом. Это значит, жизнь человека устрояется как мудростью. Значит, бизнес твой, если ты хочешь, чтобы он был построен, укоренен, и действительно был построен, как Бог это делает, всякий бизнес, который будет успешный, который будет устойчивый, будет построен сначала мудростью. Его еще нету. Его еще не видно. Кустарник, которого еще не было. Бизнес, которого еще нет, но уже построен. Так и ваша жизнь. Ее еще нет, но она уже построена. Так ваше призвание, его еще нет, но перед Богом мудростью у него, у Бога, оно уже есть. Кустарник, которого еще не было, но который Бог уже видит. Его еще нет в вашей жизни сегодня, Бог уже видит, уже есть. Но как вы туда дойдете, чего, допустим, нет у вас, который Бог уже видит? Я вам дам подсказку. Все, о чем вы могли помыслить, все идеи, которые могут попасть вам в голову, если эта идея поступила к вам, если эта идея вы уловили, вы представили себе, значит, насчет этого идеи у Бога уже есть дом построен. Эта идея уже построена у Бога. Потому что многие говорят, но я не знаю, у меня такой идея. Почему эта идея у тебя, а не у меня? Почему ко мне эта идея не приходит? Почему к нему не приходит, а тебе пришел? Значит, Бог, расписание твоей жизни, в истории твоей жизни, это имеет место. Его еще нет, кустарник, которого еще нет, но Бог уже видит, что уже построен. Вот, потому что они все уже построены, поэтому Бог порой часто позволяет нам получить мысли об этих, идеи о них. А почему идеи о них могли поступать к нам? А потому что они уже существуют в другом мире, в другом измерении. Вот почему идеи только и поступают к нам. У тебя идеи или мысли о том, что я могу иметь церковь в 20 странах мира. Я могу послать миссионера сюда. Почему никогда другому не пришло, а тебе пришло? Потому что твое расписание жизни перед Богом, это все уже есть. Все то, что уже существует в нашей жизни, Бог позволяет нам иногда через мысли, через идеи, через слова, через видение, догадываться, предвидеть то, что уже у него это все равно уже построено. В твоей жизни масса чего уже Богом построена. Однако, ты не дойдешь до них, и ты не увидишь их физически. Кустарник, который он описывает нам, говорит, его еще нет, но уже есть. Но его еще нет, потому что, чтобы он был, всякий дом устрояется мудростью. Все, твоя жизнь тоже, все это уже есть, классно. Все твое призвание уже совершенное Богом. Все уже есть. Поэтому ты станешь рано или поздно, если пойдешь путем Богом. Но почему ты не увидишь его? Почему ты не видишь пока? И что тебе надо делать, чтобы увидеть его? Всякий дом устрояется мудростью. Поэтому мы и приобретаем мудрость, чтобы то духовный дом, кустарник и так далее, который Бог уже имеет в духовном мире, чтобы мы могли мудростью выстроить его и воспроизвести физически. Но это устрояется только мудростью. Не потому что мы хотим выяснить, есть у вас будущее или нет, у вас какое-то призвание или нет. Мы знаем, что есть. Ваш кустарник уже прекрасный перед лицом Бога. Вот почему мы и говорим, что мудрость – способность видеть то, что Бог видит. Вы теперь видите? И это принести посольство через дело. В исполнение, в реальность. Так что все идеи, которые у вас приходят о себе, если эти мысли Бог посылает к вам,
Поэтому мы молимся, чтобы выявить волю Божию, чтобы знать это место, что Бог хочет открывать нам. Как только что Бог открывает тебе, знаешь, что это для тебя, в твоей графике уже есть. Вот почему мы должны быть люди сильны. Мы должны видеть, что то, что Бог открывается нам, это не просто так, это потому что это уже есть для меня. И поэтому мы должны быть людьми действия сразу же. Мы знаем, что нужно делать следующее. Мы должны начинать исследовать, познанием постигать и мудростью приобретать. Мудрость приобретать, чтобы мудростью мы могли выстроить то, что Бог показал нам. Вот поэтому, когда речь идет о том, что Бог мудростью основывал землю, что это значит? Это значит, что Бог не просто проснулся однажды и говорил, да будет свет, и да будет земля, и да будет растения на земле, и да будет люди, да будет все животные. Нет. Это значит, что даже Бог, прежде чем Он основал землю, Он уже предвидел, что Он хотел. У него была эта картина. Он представил себе свет. Он представил себе землю. Он представил себе деревья. Он представил себе животные. Он представил себе красоту. Он представил себе этот мир и гармония. Он знал мудростью. Поэтому говорится, что даже Бог мудрость Он основал землю. Он видел, прежде чем Он воспроизводил. Он видел за шагом, что будет. Он это все вырисовал у себя. И разумением человек утверждает его. Что это значит? Мудростью строишь, а разумением утверждаешь. Какая разница? Как это понять? Очень просто. Дело в том, что мудростью, дух, ты можешь увидеть то, к чему Бог тебя призывает. Мудростью ты можешь иметь представление. Божья мудрость может прийти к тебе, откровение Божие, идеи Божьи, Божий сон, или, я не знаю, пророчество, или что-нибудь, может прийти к тебе, или просто мысли такой. Бог может разными способами тебя донести, что вот я хочу, чтобы ты стал таким. Но чтобы она осуществилась, разумение надо приобретать. Разум, знание. Видите, существует в духовном мире. Я вижу, я имею представление, кем я хочу стать. Но чтобы стать, утверждается разумением, разумом утверждается. Что это значит? Есть архитектурный план, но оно еще не утверждено физически. Утверждается, что значит утверждено? Это значит, уже есть. Укоренено разумение через знание. Итак, не бывает осуществление цели, призвания без разума, знания. Так что многие говорят, что я хочу стать кем-то, и вы даже не думаете, чтобы поступить в университет. Представляете, допустим, Бог тебе открывает, что ты будешь спонсором Евангелия, ты будешь бизнесменом, ты будешь зарабатывать миллион. Ты знаешь это, ты принял это, я буду бизнесменом и так далее. Это хорошо. И ты молишься, Господь, я буду тебе служить, я тебе буду давать. И тебе даже не пришло на ум, что тебе надо поступить в университет. Какой ты недалекий все-таки. Никогда не утвердится эта идея, пока ты не приобретешь знание. Разумением только это утвердится. Поэтому, если ты работаешь где-то сейчас, найди заочный какой-то институт, университет, разных сейчас много. И приобретай разум, познание в этом направлении, которое тебе нужно. Вы видите, Бог может тебе дать талант. Так? Бог может тебе дать призвание. Но нужно развить этот талант через познание, через образование. Ты знаешь, что Бог призвал быть баскетболистом, и ты никогда не пошел с мячиком на тренировку, чтобы бросать мячик в корзину. Как ты станешь баскетболистом? Ты должен учиться. Видите, Бог дает талант, но мы развиваем его через обучение. Мы исследуем дело. То есть ничего никогда не утвердится. Разум, мудростью Богу, но оно не утвердится никогда без разума. А что такое мудрость? Мудрость еще обозначает, что не только видеть то, что Бог видит, мудрость еще значит не только слушать, но и что делать, исполнять. Значит, знание о твоем призвании это еще ничего не значит. Но то, что тебя приведет от знания о твоем призвании к исполнению твоему призванию, называется мудрость. Пока ты не дойдешь к
исполнению, осуществлению, это еще не мудрый. Это еще не мудрый. Видите, всякий раз, когда говорится, что мудростью основал землю, видите, это прошедшее время основал. Он не просто видел землю, но он утвердил, он основал, он сделал. Поэтому это он и мудрый. Поэтому это и мудрость. Итак, мудростью устрояется всякий дом. То же самое происходит. Это закон все еще работает. Он видит конечный итог, даже до того, когда здесь еще были куста и так далее. Это то, что мы называем мудростью устрояется. Ты увидел. Вот почему мы учимся. Иногда он знает, что он хочет. Но только когда он приступает к этому, все картины выстраиваются. Тогда все детали приходят, тогда все это самое приходит и так далее. Ни один дом не может быть просто построен, потому что ты просто взялся, начал собирать камни, и цемент, и воду, и все. И ты думаешь, что дом уже строить. Нет. Всякий дом строится дважды. Сначала устрояется мудростью. Что такое мудрость? Мудрость — это способность видеть, что ты хочешь. Конечный итог. Но иногда это то, что ты видишь, неясно пока. Размазанный, загадочно и так далее. Вот почему нужно разум приобрести. Чтобы изучать больше в этом направлении. Исследовать эту тему больше. Пока ты будешь исследовать, пока ты будешь приобрести разум, ярче тебя видится. Ярче эта картина, то, что ты видишь, становится понятной. Ты уже не просто четко так это будет. Иногда Бог дает нам идеи о нашем призвании не готовом виде. Никогда Он не даст не в готовом виде. Он просто тебе, как подсказку, чуть-чуть. Как идеи забросит тебе. Но Он хочет, чтобы ты верою это ухватил. Потому что если бы Он тебе уготовил все, показал, тогда это была бы не вера. А верующие, написано праведные, как буду жить? Верою жить буду. Это тогда Бог бы противоречил себе. Поэтому Он никогда не даст тебе все готовое. Он тебе даст подсказку. Он тебе забросит идеи, чтобы ты, или пророчество. Но ты еще не знаешь все до конца. Но ты поймешь, что да, это мое. Это то, что Бог мне призывает делать. Когда ты знаешь идеи, тогда Бог ожидает, чтобы ты начал исследовать Писание в этом направлении, образование. Ты уже стал бизнесменом, чтобы ты приобрел знания в этом направлении в Библии, но еще и в миру, потому что ты будешь миром общаться. Мудростью устрояется дом. Вы поняли, что это значит сейчас? Потому что мудростью сначала архитектор видит этот дом, какой он будет, а потом только разумением, через познание, только утверждается. У Бога ваша жизнь, ваше призвание уже вот такое красочное, построено. Ваше призвание, Бог знает, и уже все вот так уготовил. Но чтобы дойти до этого, вот почему говорится мудростью надо. И чтобы утвердить его, основать его, надо разумение. Вот почему мы учимся и приобретаем разум. Потому что, чтобы оно было построено, нужно набрать много элементов. 2 глава, 5 стих. И всякий полевой кустарник, это то, что Бог видит. Вот эта картина, кустарник. Но Бог говорит нам, вот это кустарник, которого еще не было на земле. Его еще не было, но Бог уже его видит. Ваша жизнь такая же. Уже есть. У вас есть судьба все равно. У вас есть призвание все равно. Дойдете ли вы до этого, или не дойдете, это уже дело вашего выбора. Потому что надо дойти только мудростью через знание, разумение и утверждение. И работа. Которого еще не было на земле. И всякую полевую траву, которая еще не росла. Ибо Господь, Бог, не посылал дождя на землю. Господь Бог не посылал дождя на землю. Почему же Бог не посылал дождя на землю? Поэтому она и не росла. Поэтому кустарник это и не появился. Полевая трава это и не появилась.
Ибо Господь Бог не посылал дождя на землю, и не было человека для возделывания земли. Стоп. Кустарник это уже у Бога есть. Полевая трава уже у Бога есть. И Бог говорит, что Бог не посылает дождь. И потому что Бог не посылал дождь, кустарник это у Бога уже есть, но она не растет. Нету его физически. Потому что нету дождя. И Бог потом объясняет нам, почему нету дождя. Почему Он не посылает обеспечение, ресурсы. Почему Он не посылает деньги. Почему Он не посылает деньги на ваше призвание. Почему Он не посылает ресурсы. Почему Он не посылает вам помощи. Почему Он не посылает людей, которые могли помочь вам. Почему Он не посылает ресурсы все, которые вам нужны. Потому что не было человека для возделывания земли. Из-за того, что не было человека, который мог бы... Земля уже есть. Кустарника нет. И дождя нет. Бог не посылает дождя, потому что не было человека, который готов работать и трудиться. Потому что не было человека на земле, для возделывания земли, Бог не посылает дождя. И кустарники не растут. А те они уже есть, перед Богом уже кустарник готов. Половая трава уже готова. Но Бог не посылает, потому что нет человека, который бы возделывал. Есть место царствования, которое Господь готовит для каждого из нас. Там, где мы должны найти как свое место призвания и копать и там быть головою, а не хвостом. Это место нашего призвания, которое Господь дал нам, у каждого есть. Чтобы мы были готовыми и сильными. Однако, пока Бог не увидит у вас желание и готовности, и не увидит конкретные действия ваши, направление развития этого видения, которое Он дал вам, вложил вам на сердце, направление работы вашей, труд ваш, направление возделывания, Он не пошлет дождь и ресурсы не пошлет. Поймите, что у Бога есть программа. Половая трава и что? Кустарник. У Бога была эта программа уже готова. Бог хочет его произвести. Но если Бог не нашел человека, который готов работать, и который готов возделывать землю, Он не делает. Он не дает дождь. То же самое в нашей жизни. Он показал каждому из нас, чем Он бы хотел, чтобы мы занимались. Кто-то должен заниматься молитвенное служение. Она может делать, может не делать. Но Бог видит, что когда Он тебя призывает, может минуты не так не состоялся. Но даже в том возрасте, как Бог вас призвал, Он имеет место для вас. Может быть, просто чтобы вы воспитывали кого-то. Может быть, просто чтобы вы вели кого-то. Может быть, чтобы вы вели какое-то служение. Есть территория все равно для вашего царствования. Либо в церкви, может в миру и так далее. Но это будет место, которое для вас, где вы должны быть головою. И Он открывает вам, подсказывает вам разными способами. Вы можете игнорировать, но я не могу, я уже старый. Хорошо. Или вы можете говорить, но я хочу делать, но я хочу, я знаю, что я буду. Но нету денег, нету помощи, нету обеспечения, нету возможности. Жду. А что Бог смотрит? А если бы я видел, что ты начал приобрести знания, ты начал увеличивать и развивать идеи, то, что я тебе дал, трудиться в этом направлении, я бы послал дождь. Бога всегда есть дождь благословения для всех Его призваний, для всех Его планов. Дождь благословения готова. Дождь благословения есть. Дождь обеспечения есть. И Он готов выпустить его. Только после того, как Он увидит человека возделывающего. Это 100%. И всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле, и всякую полевую траву, которого еще не росла, ибо Господь Бог не посылал дождя на землю, и не было человека для возделывания на земле. Причина, почему Бог не посылает дождь, потому что не было человека, который возделывал землю. Бог должен найти человека сначала, который будет возделывать землю,
a потом посылаешь дождь. Это его принцип. Вот причина, почему у вас нету пока вы ждете благословения на ваш бизнес, на ваше дело, и она не приходит. Очень просто. Бог ждет ваше дело. Он сам притормаживает утверждение этого дела. Потому что разум мудрости устрояется, но она должна быть утверждена разумом, поэтому мы должны продолжать поиском. То же самое в бизнесе. Если вы перестанете приобретать разумение, изучение рынок, изучение специфики вашего бизнеса, климат, законодательства, изучение всего. Если вы перестанете этого делать, вы увидите, что сначала ваш бизнес остановится на таком же уровне. А потом вы уже даже не сможете зарабатывать столько. Вы уже пойдете вниз, потому что вы не занимались разумением, вы не занимались знанием, вы не приобретали. Вы говорите, но у меня же талант есть, но у меня же дано от Бога. Посмотрите на наши женщины. Если вы скажете, что вот, я же родилась красивая, даже ваш муж откажется от вас, не получается. Вот. Это плохой пример, извините, женщины. Но это практический пример. Когда мне было 19 лет, я пробежал 100-метровку за очень быстро, 10 секунд. А мне сейчас, я пробегу, буду еще чемпионом. Не ходил на тренировку, не репетировал. А у меня же дано, природные данные, знаешь. Какой бы ни был талант, прирожденный, если ты не будешь заниматься приобретением, разумением, в этом направлении увеличиваться, двигаться дальше, и тебе не только все прекратится, но ты начнешь идти назад и деградироваться. Какой бы ты ни было дано от Бога, какой бы ни было призвание, какой бы ни было помазание, утверждайся разумом. Дом утверждайся разумом. Поэтому учеба абсолютно необходима. Это то же самое, что кто-то говорит, Бог мне дал голос, природный голос. Хорошо, что Бог тебе дал природный голос, но если ты не будешь заниматься над этим, поставить этот голос, если ты не будешь работать над этим, увеличивать, ты используешь это воло 2 года, 3 года, уже все никуда не годится. Ты не будешь 100% производительность. Все надо развивать. Все надо через разумением, через улучшением, через утверждением совершенствоваться в своем призвании. Из-за того, что не было человека, Бог не дал дождь. У Бога всегда есть дождь для финансирования нашего призвания. Это факт. Но пар поднимался с земли и орошал все лица земли. То же самое в нашей жизни. Твое призвание, пока она ждет твоя земля, пока она ждет возделывания, Божья благодать орошает, двигается. До того, как Бог создал мир, написано, что Дух Божий, 1 глава Бытие, и 2 стих, Дух Божий носился над землей. Благодать Божья носится над тем призванием, которое Бог тебе дал. Он ждет тебя, чтобы ты приступил к чему-то.